Мама, море. Ой, наша песня. Да. Мы в Дельфинарии Немо. И тут море. yeah Нині, а з ними тренери Одеського ветерфіналі НЕМО. Тим дуже щасливі познайомитися з вами та дарують вам свої бурхливі області. зараз в аквариуме и террариуме, в лаборатории. Mm -hmm. вот. mm -hmm. Багато. Mm -hmm. И собачка. Mm -hmm. Багато чего. А mm вот. -hmm. Океанариум. Боже, вот мы сейчас в океанариуме. Твой последний финал после еще под впечатлениями. Это не черная мамба. Скорпион, смотри, вот это ты. Вот я обманула хамелеончика. Я ему вот так подставила руку. И он пытался ко мне лезть. А у него не получалось. Теперь он не хочет повторять этих подвигов. Нет. Не надо. Ты же паук, ты же твои друзья. Твои нет. Нет, я не вижу, как тогда виделся. Да. Хамелеон. Хорошо, да. ну, пишите. Да. Так, это вот, сейчас я в океан Мы уже были в океанариуме. Да? Мы сюда пришли с него. Акула. Акулка гуцулка. Чей это хвостик? Пирания. कि हांसर 17 июня пляж Ланжерона. Вот такое количество людей. Шезлонг на солнце стоит сколько на солнце стоит? 200, а в тенечке 300. 300. А кровать а кровать сколько стоит? 700. Так что вот ну людей достаточно. Что сейчас будем купаться? Всім знову привіт. А, сьогодні 18 червня 25-го року і у мене день народження. Ось а, ми вранці вже поснідали, снідали у Макдональдсі, а, в Чичикави Лігуточкіна. Ой, в Чичика, в Чичикавцях в Полтаві. А бутички, наче в Чорносліви ми не снідали і не хотіли. Хотіли чогось вредненького, і зараз прийшли на пляж, який за ланжероном. Перший пляж за ланжероном тут вже а, ліжаки не по 350, не по 300 гривень, а по 200. а, З зонтиками. Сразу вони йдуть. А, тут водорослей вже не так багато, чуть-чуть. Але -чуть, запах, звісно, води специфічний. Вода тут трошки чище, але вона сьогодні везде дуже-дуже-дуже холодна. Майже ніхто не купається. Зараз я вам все покажу. Ось така вода. Зараз 18 червня. Дальше, конечно, чуть лучше идет чище. Но ну, вон прям плава. Тут вон он не стяну. Но вода холодная. Бачите, почти никто не купается. Там мидии ловлять. Вот. Да, дальше чуть-чуть куртку. -чуть но, но холодно, капец. А вот такая кейкость людей на пляже. То есть сразу вы выбираете шезлонги, вам мальчики закопывают зонтики и все отлично. Не было водорослей, вообще было по-деятельно. И пользуясь случаем, передаю приветик всей своей семье с моря. Вот. Так что вот такие дела. Мы за Владиком повернулись до готелю. І дивіться, який комплімент вони мені зробили на день народження. Такий бенто тортик і пляжечка вина. Але поки ми з Владіком гуляли, а... льод тут вже розтаяв, але воно ще холодненьке. Ну, це дуже приємно. Дуже-дуже. Кожного дня тут нам міняють. Полотенця, кожного дня міняється постіль. Кожного дня наче генеральне прибирання проходить у нас. Ну, я просто дуже-дуже вражена це так приємно. Дякую, Лондонська. Ми йдемо у Спа. Йдемо до басейну. вот и бассейн. Тут лучше где-то плавать. Вот. Это шикарно. На втором этаже тренажерный зал. Тут гидромассаж. Так, тут хамам. А тут сауна.